Гражданскую безопасность больше эффективно может обеспечить следующие, следующие вещи. Современная война, война нового гибридного типа, это уже война не пехотинская, не стрелковая, это война дронов. Соответственно, в гражданской безопасности огромное значение э, огромное значение имеет применение дронов э, дроны необходимы для э, обеспечения э, видимости и контроля над э, зараженной или разрушенной территории, для поиска людей, животных, для анализа воздуха, для анализа пространства вокруг них. Следующим этапом из новых технологий это, безусловно, Big дата и ее анализ. Это совокупность и анализная совокупность в огромных объемов информации, которые позволяют очень точечно и правильно выставить графики и действия на основании этих графиков создать, выработать мероприятия и действия, способствующие этой, этой же самой гражданской безопасности. Третьими, что могу отметить, это всякие датчики и сенсоры. Сенсоры и датчики радио, радиационной загрязненности. Сенсоры и датчики поднятия уровней воды. Те же самые там... Ну, Современные, но из архаичного, это что там, барометры, э, влагомеры и так далее, и тому подобное. Э, огромное значение э, в гражданской безопасности на сегодняшнее э, время имеют системы э, оповещения, э, мгновенные системы оповещения, то есть это социальные сети, это э, приложения, которые сейчас выпускаются производителями э, фактически на все модели э, смартфонов, которые позволяют э, э, самому э, оценивать уровень, уровень безопасности в твоем регионе. Будь то порывы ветра, будь то э, ураганы, тайфуны, э, радиационная э, э, загрязненность или э, какие-то э, пожары и так далее и тому подобное. Вот, э, пожалуй, э, вот эти основные э, позиции помогают во многом помогают на сегодняшний день улучшить э, гражданскую безопасность. Да, и хотелось бы еще отметить, что э, э, дроны э, это не только для, они на сегодняшний день присутствуют не только для э, поиска и а, поиска э, попавших в беду э, людей, но они также используются, они масштабируются во первых, и они используются для э, доставки. В трудоступные места беспилот, беспилотные летательные аппараты доставляют в трудоступные места ту же воду, те же медикаменты. Э они даже слушают пожары. Э поэтому, э безусловно, современный мир, современный мир, современные инновации будущего это залог успеха гражданской безопасности.